ребят, вы многие уже знаете бой шестерка. Он такой самый простой. Однотипные движения: вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх. Второе движение и пятое движение. Вы не трогаете струны. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Но бывают такие песенки, когда вам нужно быстро играть, например, тоже такого же типа. Например, все отболит, и мудрый говорит, каждый костер когда-то догорит, ветер залун развеет без следа. Прописка подастра нахожусь, да? Ладно, потому что больше про правую руку говорю. Вот. Смотрите, что делает моя рука. Вместо первого удара она делает не... она делает, это более такое элитное, скажем, выражение первой доли. Она идет по басу, по основному тону. И все остальное я стараюсь делать максимально тихо, практически не слышно, потому что у меня тут голос тихо. Но до тех пор, пока огонь горит, каждый его по-своему хранит. Если беда, если холода, еще не все решено, еще не все разрешено, еще не все угасли краски дня, еще не жарит дня. Честное слово, когда у вас болит горло или если очень низкая тональность, не надо ничего громко играть, нужно играть ту же самую шестерку, только очень тихо, прям можно по одной струне, понимаете, пальчик прям по одной струне. Вы экономите силы, вы позволяете себе развить скорость, если нужно быстро. И получается еще вы более такой, как бы, и вы голос свой, самое главное, да, не перебиваете гитарой. Вот, и, собственно говоря, вот на любых аккордах это очень мило смотрится, экономите силы. Напоминаю, я делаю контент для самых-самых-самых начинающих новичков. Вот. Сюда, конечно, наверное, неинтересно ходить более старшим, продвинутым, по крайней мере, в такой контент. Вот. Но если вам что-то интересно и нужно, вы, пожалуйста, обращайтесь, и мы снимем вам что-нибудь по вашему уровню и потребностям.